Если где-то в глухой, неспокойной ночи ты споткнулся и ходишь по краю, не таись, не молчи, до меня докричи, я твой голос услышу, знаю. Если с пулей в груди ты лежишь спелой ржи, потерпи, я спешу, и усталость, и ноги не чуют. Мы вернемся туда, где и воздух, и травы врачуют. Только ты не умри, только кровь держи. Если конь под тобой, ты домчи, доскочи, конь дорогу отыщет буланный. В те края, где всегда бьют живые ключи, и не исцелят твои раны. Где же ты, в заперти или в долгом пути, на каких ты сейчас перепутях и перекрестках? Может быть, ты устал, приуныл, заблудился в трех соснах и не можешь обратно дорогу найти? Здесь такой чистоты, из-под снега ручьи, не найдешь, не придумаешь краше. Здесь цветы и кусты, и деревья ничьи, стоит нам захотеть, будут наши. Если трудно идти по колено в грязи, босиком по воде постуденной, опыленной, обветренной, дымной, огнем опаленной, хоть какой, доберись.